Заканчивается очередной год, 2014, год, который был наполнен различными событиями, в том числе и в комбинате. Что касается работы комбината, хочется отметить, что, наверное, впервые за много лет, как говорят уже лет 10 назад, последний раз был выполнен план в этом году комбинат перевыполнил план. Новый год комбинат отметил в начале декабря. Естественно, это большой успех. Давно такого не было. И это только может радовать наших работников. Конечно, хочется большое спасибо сказать председателю управления, который, благодаря которому комбинат и смог перевыпол выполнить и перевыполнить план в этом году кого-то заставил работать кто-то кого-то убедил но тем не менее все хорошо получилось и в следующий год мы вступаем с большими надеждами что касается моего направления были тоже некоторые изменения положительные в нашей работе. Хочется отметить два момента. Первое. В этом году мы утвердили два новых поста в отряде охраны. Созданы были две полевые установки по переработке, по переработке шламов концентрат. Выставлены два поста на этих полевых установках. Также хочется отметить ну, не, не побоюсь этого слова, успешных, хотя можно, конечно, сказать, нормальную, хорошую работу службы безопасности, контрольно-ревизионного отдела. Все эти подразделения выполняют возложенные на них обязанности, участвуют в комиссионных проверках, участвуют в инвентаризациях, проводят комплексные проверки. Также хочется отметить большую работу, которую провело бюро режима, и чрезвычайных ситуаций. Знаете, какая обстановка сейчас в стране? На этот отдел возложена большая работа по взаимодействию с городскими властями, с военкоматами по мобилизации. Хочется также отметить о том, что в этом году областной государственной администрацией Дніпропетровської області награждав наш председатель правління за защитные сооружения, які заняли перше место на світлі конкурсі защитных сооружений Дніпропетровської області стосовно ж безпосередньої роботи служби охорони на підприємстві за останній час було зроблено чимало 4 ноября мобільної групи охорони на території. бывшей центральной обогатительной фабрики было предотвращено хищение 70 метров металлических э, труб диаметром 630 миллиметров, которые проходили на глубине одного метра в земле, неизвестными лицами были выкопаны, то есть выкопана траншеи, уже подготовлены к хищению, оставалось их только порезать фактически, э, погрузить в автотранспорт и вывезти. Значит, э, указанным Лицам этого сделать не удалось. В итоге весь трубопровод, в том числе и его часть, которая не была выкопана, был извлечен силами работников комбината и передан в ЦППКМ. Значит, далее также в ноябре месяце мобильная группа охраны в районе э, села Глухое, это недалеко от шахты, точнее между селом Глухое и шахтой 910 в низине э, проходит плотина э, Грушевского карьера или гидротехническое сооружение. Значит, мобильная группа при объезде территории задержала э, троих граждан, которые не являются работниками комбината, некоторые уже ранее судимы, задержала автомобиль «Газель». Также была изъята газорезательная аппаратура. В общем, указанными гражданами было также выкопана транше и извлечено 7 метров трубопровода, находящегося на балансе Грушевского карьера диаметром 900 мм. Указанный трубопровод уже был порезан на желоба для удобства перевозки в автотранспорте и погружен на автотранспорт. Единственное, что свой умысел до конца указанным лицам довести не удалось так как они, я уже говорил, были задержаны работниками охраны. На сегодняшний день по данному факту, естественно, возбуждено, вернее, справлюсь, открыто уголовное производство Тамаковским районным отделом внутренних дел. Проводится досудебное расследование. Также в ноябре начальником службы эксплуатации железнодорожного цеха После того, как он возвращался домой с работы, было обнаружено хищение трубопровода бывшей теплотрассы, которая отапливала здание станции обменной. Значит, указанный трубопровод использовался до 2011 года, после чего здание станции перешло на электроотопление. Большая часть его была извлечена. Остаток, который пролегал в земле, это порядка 50 метров в две ветки трубопровода. на сегодняшнего дня еще извлечен не был. Значит, опять-таки, неизвестными лицами по аналогичной схеме с помощью техники была выкопана траншея и извлечено 25 метров трубопровода. Диаметр его 219 мм. Как я уже говорил, проходил он две ветки, то есть общая длина 50 метров. По данному факту также открыто уголовное производство. Марганецким городским отделом внутренних дел проводится досудебное расследование. Кроме этого, опять в железнодорожном цехе спустя некоторое время работникам, точнее уборщицей, которая также фактически работает заведует можно так сказать баней, где переодеваются работники локомотивных бригад, находясь в своем служебном помещении, увидела, как с потолка течет вода. Значит, обследовав здание, здание на втором и третьем этаже, она обнаружила отсутствие восьми Батареи чугунных 8, по 8 и по 10 секций. Значит, указанное здание уже фактически... Вернее, не здание, а именно второй и третий этаж этого здания не эксплуатируется уже более десятка лет. Это раньше было АБК Грушевского карьера, которая в 90-х годах передано на баланс ЖДЦ, после чего фактически там находится только медпункт Грушевского карьера на первом этаже и непосредственно бытовые помещения, где переодеваются и моются локомотивные бригады. Значит, неизвестные лица также проникли на этажи, Значит, с помощью ножовки расп... отпиляли трубы, которые соединяли батареи, и скидывали их сокон, Но учитывая, что внизу трава, то есть они а свалят. стук был не очень слышен, стук был глухой, после чего, естественно, совершили их хищение. Хотелось бы отметить по данной краже вот ее основные причины. Неоднократно уже и в эфирах, и в, в «Горняцком вестнике писалось, говорилось руководителям структурных подразделений обращать особое внимание на техническую укрепленность объектов, которые находятся на балансе подразделений. Также был подготовлен ряд приказов, ну, основной из них это основных требованиях по обеспечению сохранности товарно-материальных ценностей, который четко расписывает, что необходимо делать руководителям и в каком состоянии должны быть их бытовые объекты, то есть здания, склады, бытовые помещения, площадки открытого хранения. В данном случае неизвестные лица абсолютно свободно зашли в здание, абсолютно свободно зашли на второй и третий этаж, так как двери между между этажами были всего лишь замотаны на проволоку. Опять таки, в железнодорожном цехе при проведении инвентаризации годовой было обнаружено отсутствие бензопилы, которая находилась в кладовой службы подвижного состава. При этом кладовая была закрыта в данном случае, пломбирована на замки, но непосредственно Бензопилы находились в отчете начальника цеха, однако хранились, мягко говоря, улиц, которые, на которых эта обязанность документально фактически возложена не было. Мы понимаем, что учитывая, что нет следов проникновения в кладовую, учитывая целостность замков, пломб, всего помещения, что... Ну, указанное хищение фактически было совершено непосредственно одним из работников цеха ну значит по данному факту проведено служебное расследование и стоимость э, недостачи взыскана с материально-ответственных лиц значит кроме этого у нас как и ранее продолжают иметь место в случае хищение или попыток хищения или попыток экономии в кавычках но ну, назовем вещи своими именами когда мы выявляем сэкономленное топливо мы понимаем его дальнейшую судьбу значит и последние месяцы также не исключение значит в ноябре месяце внимание службы безопасности привлек приказ которым работниками ЖДЦ предлагалось списать 277 литров, если мне память не изменяет, некондиционного дизельного топлива, то есть, которое фактически таковым и не является. Вникнув в суть этой проблемы, естественно, была создана комиссия. Что же мы увидели? Что еще в октябре месяце при плановом ремонте тепловоза, который, кстати, работал всего несколько месяцев, на который было потрачено немало финансовых ресурсов и произведен его капитальный ремонт. Работниками железнодорожного цеха была обнаружена вода в фильтрах. Потом это и в октябре, и в сентябре эти моменты были. После этого в течение недели, по-моему, недели или полторы, когда этот тепловоз приезжал на плановое ТО, ситуация повторялась, а также была обнаружена вода. После этого было принято решение слить дизельное топливо полностью с топливной системы. После того, как слили, обнаружили, что фактически вот этот вот объем 277 литров некондиционный, там много э, находится много воды служба безопасности при проверке так как это топливо уже было слито в бочки и передано на хранение на нефтесклад э, был произведен замер с помощью специальной пасты которая может отделять и показывать точное количество э, в емкости воды и топлива было установлено, что фактически в этих емкостях находилось всего лишь 239 с половиной литров воды или всего лишь несколько десятков топлива. Разбираясь в причинах, было установлено, что комиссия цеха пришла к выводу, э о том, что вода попала в топливный бак из-за неисправности так называемого топ топливоподогревателя. Его функция подогревать топливо в зимний период. При проверке установлено, что также этот, это оборудование, ну частично, скажем так, под, было отремонтировано. Также нами был приглашен совместно с работниками ЖДЦ уже представитель подрядной организации, осмотрен это топливо подогреватель и установлено, что он находится в рабочем состоянии. В итоге выводы комиссии были следующими, что данные 200, фактически 240 литров воды попали в топливный бак с помощью в кавычках работников цеха. Естественно, Возникает вопрос, куда же делись 240 литров дистоплива. Значит, по данному факту тоже проведено служебное расследование. И по результатам виновные привлечены к ответственности. Значит, также в железнодорожном цехе спустя буквально несколько недель при проведении службы безопасности, скрытых наблюдений за работами тепловозов, около 5 часов утра на промышленной зоне было обнаружено, что тепловоз, который перевозил руду на девятую шахту, возвращаясь, это уже было ближе к концу смены, меняются они в 7 часов, возвращаясь станции Грушевская сделал остановку в вечернее время выключил свет остановка была не более минуты очень э, кратковременная было видно что один из, из э, работников цеха находящихся на тепловозе что-то сбросил и в итоге продолжим движение обследовав место было обнаружено более Практически 50 литров дизельного топлива в разных емкостях, 5-литровые бутылки, 2-литровые бутылки, 3-1,5 сложенные в мешки. Значит, подождав несколько часов после окончания смены, на этом месте был задержан помощник машиниста тепловоза, который после смены на своем личном автомобиле прибыл на указанное место. Ну, мы понимаем для чего. Для того, чтобы погрузить это дистопливо и вывести для дальнейшего использования, yes. продажи и так далее. Спустя еще около недели работниками службы безопасности был проведен контрольный замер. Снова, снова в новом тепловозе, в котором раньше мы до этого обнаружили, вернее, провели расследование по факту попадания воды в топливный бак. Значит, при контрольном замере топлива был обнаружен излишек в количестве 90 литров. Естественно, проведено служебное расследование, естественно, виновные привлечены к ответственности. Также была проведена проверка службы безопасности на шахте 14-15. Мы замеряли фактическое наличие вентиляционного рукава в горных выработках шахты и в результате обнаружили недостачу 190 погонных метров нового диаметром 500 мм и более 40 метров вентрукова БУ диаметром 400 и 500 мм. По данному факту также проведено служебное расследование, подготовлен приказ по комбинату, ответственные лица привлечены к ответственности. Фактически это основные, скажем так, происшествия, которые обратили на себя внимание за прошедшие пару месяцев перед Новым годом. В преддверии Нового года хочется сделать, пожелать что-то хорошее нашим работникам, жителям города Марганец. Учитывая э, ту политическую обстановку, которая сейчас в нашей стране находит, находится, хочу пожелать не каких-то общепринятых желаний, фраз, а что-то более конкретное. Э, ну, во-первых, хочу пожелать патриотизма нашим людям. Патриот это не тот человек, который лежит на диване, кричит слава Украине. Патриот ⁇ это человек, который своими действиями оказывает помощь близким, окружающим, своей стране. Можно выполнять любые функции, начиная от выполнения качественной своей работы, от которой ждут его на его предприятии его руководители. Человек, который патриот, это тот человек, который живет по законам. Патриот это тот человек, который участвует в различных волонтерских движениях. Это не обязательно э, ездить в зону АТО, э, передавать какие-то продукты питания военным, обмундирование, хотя это тоже в том числе. У нас очень много нуждающих людей, которым нужна помощь окружающим. Естественно, патриот ⁇ это тот человек, который защищает свою землю с оружием в руках. Хочу пожелать мужества. Люди, которые несут службу в зоне Ато, они уже являются мужественными. Я хочу пожелать мужества всем нам тем людям, которые, которых затронет мобилизация в следующем году. Мы знаем о том, что будет несколько этапов мобилизации. Наступает в жизни каждого человека момент, который, на который надо принимать серьезное решение. Люди должны принимать решения, от которого будут гордиться сами и которым решением будут гордиться окружающие люди, родственники, друзья, близкие. Я думаю, что такие решения необходимо будет принимать нам и в следующем году. Конечно, хочу пожелать терпения. Объемы этого терпения, к сожалению, я не готов сказать, но если мы будем настоящими патриотами своей страны, будем мужественными, будем честно трудиться, выполнять законы, делать все как положено, никого не обманывать, жить по заповедям и по законам, то у нас все будет хорошо и все, будет, все наладится. С наступающим Новым годом.